Всем привет, ребята, вы на канале Крузак. У нас сегодня будет потный ролик по собачкам. Сразу скажу, что только что был записан ролик по собачкам, довольно-таки долгий, где я просто закинул лямчик. Вначале было плюс лям еще один, и потом с двух мультов он где-то 10 подряд просто давал все сливные, 10-12 может подряд. И под конец, уже когда я уже брал, ну, вот прямо лыном последнюю, оно прям выдало мне вот лям 300. Не знаю, что из этого выйдет. Короче, мы сейчас с вами продолжаем этот контент. Если сейчас что-то интересное выйдет, больше двух мультов будет, это будет быстрый ролик, который сразу закончится. Я вам сразу говорю, поэтому... Да, я как раз таки на это и рассчитываю, потому что я уже разогнался, честно. Поэтому меньше 200 мы сейчас не будем брать. Мусолить как-то всю движуху тоже не будем. Ждем 3-4, и как бы, блядь, тогда уже можно что-то не скипать. Потому что, бля, ну я сколько x10 насмотрелся подряд, что я после этого не могу не скипать. Ну вот это, вот как можно это не скипать? Это x10 просто. Ну вот как это не скипать? Смысл это не скипать, смотреть на этот кал. Нет, такой движуху заниматься не будем, ребят. Сразу, короче, блядь, давай сразу делаем движ. Грязный движ за 360 берем. Давай, да нет, сейчас будет цвет, короче. Все. Блядь, реально. На эти издевательства я смотреть не буду. На 4 сразу. И вот с этого спина 3-4. Ну, блядь, ну опять издевательство просто. 3-4, 3-5, блядь, ну как-нибудь, что-нибудь. Ну что ты 150 подкинул, да смысл 150. Ну королей, кстати, нормально, да? Ну сотку еще. Ну, все равно в минус. Ну 3-4, я уже сколько жду 3-4. Ну подкинь ты просто сходу 3-4. Что так сложно, бля? Все на x3 дать и x300. Вот все. Да нормально будет мулик еще один. Хотя уже мулик будет мало как-то. О, блядь, 3-4. 4 нужен очень сильно. Просто позарез. Бля, если сейчас на 4 даст, конечно, будет такая вкусность. Но не дал. Ну дам, закрыла чуть-чуть на соточку. Закрой. Бля, ну вот 4К. Какие 4К? Ну это что такое? Ну, костей чуть позакрыла. Это, возможно, будет окуп, и сейчас закроет костей еще раз. Но не закрыла. Ну, это опять 300К. Ну, по 60 съедает, бля. Ну, такое себе. Такое себе, чуваки. Такое себе. Берем сходу next. Я долго, опять же, вас томить не буду. Я говорю, все сейчас решится быстро. Либо да, либо нет. Да будет свет, либо не будет свет. Пустой. Ну, на 4 поставь. Вот сколько вейсов? Ну, миллиард вейсов. Ну, хоть на 5 поставил чуть. Даже без икса. Но на 4 все доставят. Блять, не доставляет. Сколько вейсов сейчас было? Мог спокойно доставить, но не хочет. О, доставил. Бля, топового закрой. Хотя бы так. О, давай, закрой их, закрой. Кстати, нормальный спин. 350, хорошо. И еще топовых, давай. Закрой хотя бы этих. Бля, вольтов столько было бы. Если бы закрыл сейчас вольтов, сколько бы это было? Это было бы много, ребята. Это было бы реально много. Просто на вольтах сейчас мог такую волыну мне насыпать. За 400 берем next. Ой, бля. Ну, уже был, ну, где-то на 3 ляма, наверное, взяли. Или на 2. Я думаю, на 3 мы точно уже возьмем. На 4. Ну, поставь на 4. Чтобы хотя бы окуп был. Блять, ну на 4. Ну просто 300к съела. Просто 300к. Вот просто захавала. Даже слов нет на этих собак. Даже злости нет на этих собак, ребят. Даже злости нет. На 4. Ну поставь. Бля, опять что ли не окуп? У него, прикиньте, опять их здесь. Бля, ну это трэш. Ну, короче, все, я лына беру, честно. У меня такой тильт на этих собак. Походу, я опять сегодня буду, блядь, пытаться что-то, блядь, вернуть. Я думаю, хоть 4 может даст. Ну все, да, нет, короче, ребята, все. Давай я x1000, да и, блядь, нормально. На 4 снова не вижу. Ну, походу их здесь. Ну, это x10, ребят.
А, вот так, значит, да, ты можешь? Лям 700 в спине. И еще такой же. Блять, дам. Какая мерзость просто. Даже 10-й бы если закрыл. Ну, 2 мульта, блять. Ну ладно, хотя бы так. Бля, я уже не верил, честно, что будет камбэк. Ладно, нормально. Хорошо. Вот ролик получился, ребята. Ну, максимально странно, но я хотя бы пойду сейчас нормально кушать. Фух. С вами был Крузак, ребята. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал. Такого движ.